Друзья, мы находимся в центре ТОСКАНКА. Это уникальное место. Сочетается красота родных мест и уют и комфорт для центра ТОСКАНКА. И у вас уникальное предложение, друзья, от компании «Архитектор» и для центра ТОСКАНКА. Вы можете отдохнуть здесь абсолютно бесплатно. Для этого надо быть участником акции и приобрести в магазинах «Архитектор» на сумму 250 тысяч рублей. Эта акция началась с дня рождения компании «Архитектор» и длится уже месяц. Остался еще месяц. У нас уже определились определенные победители, те, которые осталось совсем немного для того, чтобы получить этот замечательный подарок. Присоединяйтесь к акции от компании «Архитектор», работайте и отдыхайте вместе с нами.